Прямая задача ДСАФ подготовка военных водителей, параллельно подготовка массовых технических профессий. В этом плане Октябрьский ДСАФ идет в ногу со временем, предлагая все новые образовательные программы. Сейчас в местном отделении ДСАФ идет набор на курсы по обучению механизаторов. Необходимость открытия таких курсов давно назрела. Ну, до последнего времени не было у нас организации, которая, кроме СПТУ-45, которая была в Банерово. Ну, после этого его расформировали. А все остальные за пределами района. Теперь получить востребованную профессию можно будет, не покидая пределов района. Утверждены программы, в частности, по подготовке механизаторов различных категорий. Это по настоятельной просьбе было администрации района и также Октябрьского центра занятости с которым мы плодотворно давно сотрудничаем. И я думаю, уже есть заявки от Центра занятости, где-то порядка 10 человек, на подготовку механизатора, будем говорить, широкого профиля, который включает там категории Б, С, Д, Е, Ф. Также по заявкам механизаторов и фермеров Октябрьского района коллективных хозяйств есть уже Планы подго переподготовки на различные другие категории. Одним словом, курсы востребованы, материальная база тоже подготовлена. Для обучения и переподготовки механизаторов есть современный компьютерный класс, отвечающий всем стандартам трактора-дром, а также база, где курсанты научатся обслуживать технику. Материальная база уже подготовлена, заключены договора на использование техники учебной базы, в частности мастерские установлен компьютерный класс по подготовке к экзаменам по знанию правил дорожного движения. Не только управление сельхозагрегатами, но и их техническое обслуживание – обязательная часть образовательной программы подготовки механизаторов. В рамках изучения программы по подготовке трактористов-машинистов заключен договор на использование техники и ремонтной базы то есть э, мастерских с рай сельхозтехникой. Это сделано для того, чтобы э, научить будущих механизаторов не только азам управления техникой, но необходимым э, необходимому обслуживанию, ремонту и сбережению сельхозтехники. Тем более сейчас идет Большая модернизация, хотя и наши коллективные хозяйства еще имеют довольно-таки большой парк, ну, сказать, э, той техники советского образца, но тем не менее, несмотря на тяжелые такие финансовые э, там, потери, последних лет смотришь, хозяйство, тем не менее, находит деньги, покупает обновленную технику, модернизированную, и в которой нужно много нюансов. Я думаю, будем изучать и давать курсантам нашим те знания, которые необходимы в нынешнее время. За дополнительной информацией можно обратиться по телефонам 61964 и 62097 или непосредственно в Октябрьский учебно-спортивный технический клуб ДСАФ России.